Что такое у вас? У меня нет обоняния, я не чувствую. Она сразу почувствовала запах. Вам сколько лет? Много мне лет. Ну, просто вот, серьезно. Как юрист спрашиваю. А что вам мои года-то? Хоть мне 100 лет, а я жить хочу. А я жить хочу. Нет, вот приехала нет. и фельдшер зафиксировала, что здесь гоняет. Я, конечно, понимаю, но для меня вот очень важно знать, сколько вам лет и... А что важно? А? А что тут важного-то года? Хоть мне 100 лет, а я жить хочу. Вот и все. Это понятно, да. Ну а что понятно, а что спрашивать года-то? Ага. Ну вам всего лишь лет 50. Ага. Конечно, 50. А там тебе хорошо. сколько? А? А там вам-то сколько? Мне? Да. Мне лет. Нет, 30 дадите. Ну вот, Хорошо. 30, у меня внук такой. Вот сколько мне, 50 Ну да, мне? да. Подожди, Нет, соседка 50. все, да? Да. Вот я говорю, фельдшер пришла и сказала, что у вас здесь воняет? Я сама себя не травлю? Нет. Вот все ясно, понятно. И уже полиция сегодня была, она продолжает дело. И скорой было. А полиция было приезжала, что сказала? Я не знаю, А что кто она полицию сказала. вызвал? А? Кто вызвал Она полицию? вызвала. Вот и все. Ну, полицию вызвали, в итоге что сказали? Да откуда я знаю, что слушал, что она ей там сказала, А. полиция. Она так перешагнула порог, там А все вы в ясно. этой квартире проживаете, правильно? Прямо? Нет, я вот в этой. Вот дверь аккуратно. Да, хорошо. Так, вы в этой Вот и проживаете. полиция, не знаю, что сказала на ей полиция, я не слушал. Полиция перешагнула, и все видно, что она пьет и безобразием занимается. Вот и все. Там другом ничего не надо. Вот она перешагнула порог, там все видно. Давайте к ней постучим просто. Вот, Не надо, уже палкой стучать. Давайте. Не, подождите, Давай. уже времени много, наверное. Вот именно, Уже не они надо уже никого работают. беспокоить, идите домой. А, ее не Да, надо беспокоить. Никого, а мне надо. никого не надо беспокоить. Идите домой, а вот Да, завтра там давайте с утра уже А завтра как разбираться. мне жить 226 дней давления? Если что... А скоро уже была. Вызывайте еще скорую. Еще скоро. Нет, От того, что вы нет, стучите, можете давление- мой номер записать всегда. Я вам обязательно позвоню. Ну, нет, мой номер запишите. Проверь, тут живая или нет. Да? Нет, мой номер Ой, запишите, не я могу. обязательно приду. Запишите? Ну давай. Давайте. Что-нибудь Все, записать. давайте, не стучите больше. А то я тоже приду и как врач попшикаю. Ну, ладно, давай.